больше ближе к, у вас, там, к шнуркам, блокам питания и так далее. Но в конце концов вопрос, когда мы поняли, что иногда даже сложно сформулировать потребности, задали вопрос лоб, нам сказали, да, ребята, проблема с картой. Все, проблема с картами, что и по сей день, но на тот момент это был вообще край. Вот сейчас, благодаря, скажем, действию там, сотни нашей, более-менее какая-то появилась опять, системная работа, и уже сейчас нельзя сказать, что там ничего нет. Чуть но, да, но, появляется. Да, но вот так, представьте себе, будет. то есть ну, апрель, май, страшная ситуация была, когда мы... И нам задали вопрос, когда нам нужны карты, но карты нужны как бы хорошие, которым можно доверять. Ну, поскольку у нас есть опыт, мы работали многолетним, там более 15 лет работали в сфере вот именно этой, то есть работали с видеоинформацией, с аэрофотоснимками, с космическими снимками, с картографическими данными. Просто провели анализ, поискали все, что есть, и нашли на зону вполне конкретный материал, это материалы аэрофотосъемки, те, которые делались в режиме, скажем, кадастровой съемки, когда снималась, 10 12-е снималась вся территория Украины. Единственное, что нам пришлось поработать немножко над качеством, то есть посмотреть, как нас, то есть некоторые вещи пришлось доделать, но опять же, потому что опыт был, это для нас не составляло труда. Вот. Мы нашли данные, нашли держателя этих данных, это ну, известная компания РЦ, которая профессионально занимается этими, то есть они делают планам под разные задачи. В том числе вот, мы договорились, они нам передали эти данные на зону АТО бесплатно. С единственным условием, что мы не будем в коммерцию. То есть мы не зарабатываем на этом, мы эти данные передаем, потребителям бесплатно. Это главное условие. Вот. И мы, собственно взяли эти данные немножко их, сказать, улучшили, допилили и потом просто представили ребятам, вот можно вот такую информацию получить. Да? Причем это все было просто визуализация, это просто, было просто напечатанные снимки и принесли. Ну, естественно, со снимком работать сложно. Да? То есть, если там, картографические вот, все эти вещи там,